Ні, нічого, СКС офігенний кину. Точний. Ні, ну це тихий, блять, бердон, капітанський щось. Ти що такого закрыв? Може це виступимося. Самозарядний карабін Симонова, Образця 45-го року. Десять патронов. Сідьба захоплена протягом двох місяців нашою бригадою. На Луганщину та Лиданщина. Це ПК, а, ПК ось у нас є. Ось ми бачимо СВД. На в Україні в нас її немає. Вона російського производства. Також бачимо, що оскокне є. є у нас АКМС один є, АКС. Це саме зарядник, радин Також є зарядку протитанковий движний запалення. то есть противотанка. У нас на сброне даже не мая, есть в России были. На сброне. Так уж, ну, АКС. Еще один Не успели они забрать. В общем, тоже наш. Оружие. На одном шмеле маркировка затерта. На борту танка ТЖ-4Б, ТЖ который был э, взят после того, как бежали сепаратисты. Они значит, неумело бросили его на обочине, он скатился вниз, и с него спала гусеница, то есть они не могли его забрать. Наши, ремонтные, наши ремонтники забрали его, танкисты отремонтировали, и сейчас мы его используем по, по назначению. В каждой бронемашине имеется свой серийный номер и ребята когда посмотрели по компьютеру этот вы знаете что этот танк производится заводом малышал город Харьков то по всей видимости корни этого танка уходят в Российскую Федерацию сзади БТР есть надписи где российские офицеры были где был именно непосредственно русский российский, русский офицерский экипаж который